Проекты по государственной программе Минсельхоза реализованы практически во всех селах Абхазии. Например, в селе Акапа Сухумского района работает целых 3 предприятия. Роланд Кварчелия при поддержке государства открыл здесь цех по переработке и производству сухофруктов. Помогают семья и друзья. Все есть, да, вот все предоставили, нам купили, все доставили, мы все вот установили, все до мелочей, все, что нам надо было. Спасибо всем. Не отказали, помогли, дальше уже постараемся поработать, чтобы оправдать надежды, чтобы наша продукция была у нас на рынке, не привозная. И поэтому цель такова, наверное. Мы реализуем сейчас вот то, что мы пробно сделали, мы немножко по магазинам людям предложили. Им построили помещение, отремонтировали, создали санитарные условия, купили оборудование для переработки сельхозпродукции. В основном это субтропических культур, мандарины, хурмы, там, фихва, что растет именно в этом районе. Вот, скажем, в селе Акапа и дальше. Ребята не подвели, они смогли это все организовать. И они могут перерабатывать, переводить сухофрукты, готовить даже джемы, компоты. Это вот небольшие цеха, которые, может быть, не обеспечит переработку всей сельхозпродукции, потому что у нас с цитрусовыми проблемы и со всеми вообще той продукции некондиционной. Но как раз таки эти маленькие цеха уже хотя бы в селах будут иметь свой хороший результат. Рауль Кварчия тоже живет в селе Акапа. У крестьянина большая семья, 4 детей, 12 внуков и 1 правнучка. Все дружно помогают друг другу по хозяйству, занимаются скотоводством. Всего у семьи Кварчия более 30 голов крупного рогатого скота. Вкуснейший сыр, кислое молоко и другие молочные продукты успешно реализуются на местном рынке. Жена делает вместе доим скот с маленьким, с большим, почти 32 голов имеем. Государство нам дало 6 голов, с летами уже 12 голов будет. А хорошие коровы дали, я им скажу спасибо, сход от них. Я уже хочу трактор, чтобы сеять смог. Здесь, в селе Акапа, реализован еще один сельхозпроект. Выращивают белого амура, зеркального карпа и форель в 3 водоемах. 2 водоема с рыбой отделяют друг от друга деревянный мост, а неподалеку построен бассейн для форели. Сосо Тушба рассказывает, что долгое время эти места были заболочены и опустошены. Одно озеро, а вот за речкой есть другое озеро. Там вообще не было воды, все было заросшее. Вот как мы видим, леса, да, вот так же было заросшее. Я это все скорчевал, значит, создал условия, чтобы можно было запустить рыбу. Через год уже можно будет вылавливать. Ну, в дальнейшем я хочу производство вот, еще расшириться, несколько бассейнов открыть, другие еще добавить и расшириться. Помогли на самом деле Министерство сельского хозяйства, наше государство оказало нам помощь на сумму 1 000 000 рублей. Дали на закуп карпа и на корма. Село Гумиста. Сочные и вкусные плоды малины и ежевики. Здесь вдоволь можно наесться этими вкусными ягодами и купить, ведь продукция успешно реализуется на местном рынке. 2 семьи в селе Гумиста уже 6 лет выращивают ежевику и малину. На 3 участках растет около 23 тысяч корней. Однако бизнес нуждается в поддержке. Мы сами своими силами уже не справлялись, и решили, чтобы кто-то помог нам. И наше государство нам помогло очень даже хорошо. Мы и сетку теневую купили за эти деньги, и арматуру. Понадобилась она нам, в общем, сейчас в подробностях не буду говорить, где как. Но все нам очень хорошо помогло. Мы 1 огород за счет нашего государства добавили. У нас приезжают кондитеры, покупают, рыночные продавцы приезжают, забирают у нас. Кому-то кто-то попросит, сами можем повезти. С кем как договоримся. А когда уже побольше урожая будет, то начинаем развозить. У нас машина есть, минивэн. Мы и в Гагру ездим, и в Пицунду ездим. По всей Абхазии, в принципе. Почти каждый день, да? Каждый день, да. Сборщики у нас приходят, собирают человек 10-15 в сезон, когда уже много будет.
В этой теплице более 16 тысяч корней огурцов и столько же розовых помидоров. Георгий Шакая занимается выращиванием овощей около 5 лет и успешно их реализует на рынке. Бизнес также нуждается в поддержке. Минсельхоз оказал поддержку порядка 1 миллиона рублей, все вместе. И что мы попросили, в чем нуждались, они нам помогли и сделали, за что мы им очень благодарны. Как реализуете? Все довольно просто. Сюда приезжают сами люди, забирают и везут на наш местный рынок. И иногда мы сами привозим на этот же рынок. Люди с Гагры приезжают, с Пицунды приезжают. То есть там, где туристов больше, то есть туда они это и берут. Подводя итоги, вице-премьер, министр сельского хозяйства Беслан Джопуа подчеркнул, что государство и дальше будет оказывать поддержку сельчанам в реализации проектов. Активно будут помогать и тем, чей бизнес уже развивается. Могу сказать смело, что проекты очень даже удались. Это проекты, которые нужно продолжать во всех селах. Надо увеличивать финансирование. У нас очень много неосвоенных проектов лежат в министерстве, которые надо рассматривать. Они все заслуживают внимания. Это разные направления, это и многолетние, и однолетние, и техника. Мы сейчас много внимания уделяем приобретению мини-техники. Все хозяйства, которые занимаются, они нуждаются в мини-технике. Вы знаете, что у нас в этом году посевная кампания отстает очень практически на 50%. Это и погодные условия, скорее всего, но и недостаток техники. Вот если будет хотя бы небольшие мини-техники, в виде мини-техники тракторов, они могут небольшие участки сами обрабатывать, не будут ждать МТС или другие, когда очередь дойдет. Вот будем оказывать в таком направлении помощь. Я думаю, что это программа, которую мы называем президентской программой, так как это было предложено президентом, но я думаю, имеет смысл дальше продолжать и расширять и развивать. Программа Минсельхоза, направленная на развитие сельского хозяйства, работает в республике с 2021 года. За это время при поддержке государства реализованы проекты по растениеводству, скотоводству, птицеводству, рыбоводству, переработке фруктов и многим другим направлениям. Гугуца Вардания, Заур Кварчия, Абхазское телевидение.